يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان ويقومه إيمانا واحتسابا لوجهك الكريم يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى التسليم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Уважаемые друзья, мы продолжаем серию наших уроков. Сегодня как раз уже аль-хадис ат-тани, второй хадис. عن عمر رضي الله تعالى عنه أيضا قال بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل. От Умара радаллаху та'аля анху приводится, что когда мы сидели рядом с посланником Аллаха, в один из дней перед нами явился мужчина. Шадиду баяди сияби шадиду савади ша'ри, с очень ослепительно белых одеждах и смольно-черными волосами. Ля юра алейхи атару сафар, на нем не было видно следов пути. Валя я'рифуху минна ахадун, никто из нас его прежде не знал. Хатта джаласа иля наби саллаллаху алейхи ва алейхи ва саллама фа асада рукбатайхи иля рукбатайхи. Он подошел и присел к пророку Мухаммаду алейхи салату вассалям, прислонив свои колени к его коленям. Вавадаа кафайхи аля фахизайхи, и положил свои ладони на свою голени. Ваколя я Мухаммад, ахбирни аниль ислам. И он обратился: о Мухаммад, сообщи мне об исламе. Факоля Расулуллахи саллаллаху алейхи ва алейхи ва саллама аль-ислам ат-ташхада ан ла илляха илляллах ва анна Мухаммадан Расулуллах. На что посланник Аллаха ответил ему: ислам, чтобы ты свидетельствовал, что нет никакого Бога помимо Аллаха, и что Мухаммад посланник Аллаха. وَتُقِيمُ الصَّلَاةَ وَتُؤْتِيَ الزَّكَاةَ وَتَصُومَ رَمَضَانَ وَتَحُجَّ الْبَيْتَ إِنِ اسْتَطَعْتَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, и исполнял пятикратную молитву, и выплачивал закят, и постился месяц Рамадан, и совершал паломничество Байтуллах, к дому Всевышнего Аллаха, если есть у тебя на это возможность отправиться туда в путь. «Коль, садакта, ты прав», — сказал этот мужчина. «Фа'адибна лиху яс'алюху ва юсаддикуху». И мы удивились, он сам спрашивает и сам подтверждает правильность ответа. «Коль», затем он спросил: «Фа'ахбирни аниль иман», сообщи мне об имане. «Коля ан ту'мина билляхи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи валь йомиль ахири ва ту'мина бил кадри хайрихи ва шаррихи». Затем на этот вопрос посланник Аллаха ответил: чтобы ты уверовал в Аллаха, в Его ангелов, в Его Писание, в Его посланников, в судный день, и чтобы ты веровал в предначертанное в судьбу, как добрую, так и злую. «Коля садакта», опять этот человек сказал: ты прав. «Коля фа ахбирни аниль ихсан», и задал третий вопрос: сообщи мне об ихсане. «Коля ан та'буду Аллаха ка'аннака тараху фа иллям такун тараху фа иннаху ярак». На что посланник Аллаха ответил ему: чтобы ты поклонялся Аллаху, как будто бы ты видишь Его, но ты не способен Его увидеть, но знай, что Он видит тебя. «Коль фа ахбирни анис-саа'а», сообщи мне о конце света. «Коля маль мас'уля анха би'а'ляма мин-ас-саa'иль», на что посланник Аллаха сказал ему: спрашиваемый не более знаешь спрашивающего. «Коля фа ахбирни ан амаратиха», человек сказал: тогда сообщи мне о его признаках. «Коля анталида ля-амату раббатаха», когда рабыня родит себе госпожу. «Ва антараль хуфат аль-урат аль-алят ри'аша ятатавалуна фил буньян», когда ты увидишь, как нагие, босые, бедные пастухи, которые пасут овец, на перегонки строят огромные здания. «Фумманталака фалябисту малия». Затем он ушел, и я пребывал долгое время. «Фуммакаля ю Умар», затем ко мне обратился
посланник Аллаха: «О Омар, атадри мани саиль, знаешь ли ты человека, который задавал эти вопросы?» «Культу Аллаху ва расулюху а'ля», я сказал: Аллах и его посланник лучше знают. «Каль фа иннаху Джибриль атакум юаллимукум динакум». Воистину это Джибриль, который пришел для того, чтобы обучить вас основам вашей веры. Раваху Муслим. Передал этот хадис имам Муслим. Хада хадис азим. Воистину это великий хадис. Кад иштамаля аля джами'а вадаиф а'амали адh-dhahirati валь-батина. Он содержит в себе все предписания деяний, как явных, так и внутренних. Ва улюм шари'а кулляха раджи'атун илейхи. И все знания шариатские возвращаются, он является их источником, этот хадис. Мудаша'абатун минху. И все деяния шариатские берут исток из этого хадиса. Лима татамманаху мин джама'ихи илм сунна. Потому что знание о сунне содержится в этом хадисе. Фахуа каль ли сунна. И этот хадис является матерью сунны. Кама суммият аль-фатиха аль-Кур'ан. Подобно тому, как сура аль-Фатиха называется аль-Кур'ан, матерью Корана. Лима тадамманатху мин джама'иха ма'ани аль-Кур'ан. Потому что в себе Фатиха содержит несет смысловую нагрузку всего Корана. Вафихи далиль аля тахсини thiyab валь-хайати валь-надавати инда тухули аля аль-уляма валь-фудаля валь-мулюк. В этом хадисе есть указание на то, что надо облачаться в красивую одежду, приводить себя в порядок и очищаться, когда человек направляется к ученым, праведникам или правителям. Фа'инна Джибриль ата муаллиман линнас бихалихи ва макалихи. Именно в таком облике пришел Джибриль к людям, потому что он пришел как учитель по своему состоянию и по своим изречениям. Вакулю гля юра алейхи атару сафар. Слово посланника Аллаха, не было на нем видно следов путешествия. Аль-Машхура бидамилья мин юро, более известный риваят юро, когда приводится это в страдательном залоге, потому что не совсем известен фа'иль, тот, кто совершает это действие. Вараваху ба'адухум бин нуниль мафтуха вакиляхум сахих. Некоторые мухаддисы приводят его яро с нуном. И здесь дальше разбирается текст этого хадиса. И он положил свои ладони на свои голени и обратился: «О Мухаммад, хада хуа аль-машхур ас-сахих». Это известная, достоверная риваят. Вараваху Насай би ма'адаху ваколь. Имам Насай приводит в этом же смысле, в других словах: «Фавада ядайхи аля рукбатай наби саллаллаху алейхи вассалям». И он положил свои руки на колени пророка Мухаммада алейхи саллату вассалям. «Фартафа аль-ихтималь аллади фи лабс китаб муслим». И здесь исходит вот эта неясность, которая содержится уже в книге имама Муслима. «Фа'иннаху каля фихи фавада'a кафайхи аля фахзахи», где вот сказано, что он положил свои ладони на его голени. «Ваху мухтамаль», и здесь непонятно на конкретно чьи. «Вакад устафида мин хадаль хадис анна аль-ислам валь-иман хакикатани мутабаинатани люхатан ва шар'ан». Из этого хадиса мы также делаем вывод, что аль-ислам и аль-иман — это действительно термины, которые отличаются между собой как лексически, так и в понимании шариата. То есть это закон как раз вот в этих разных словах и терминах. Более широкий смысл они принимают уже в илм, в науке шариата, и могут применяться одно по отношению к другому. И здесь уже слово Умара, мы удивились, сам спрашивает и сам подтверждает правильность ответа. Они удивились, потому что то, с чем пришел пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, было известно только самому пророку.
وليس هذا السائل ممن عرف بلقاء النبي صلى الله عليه وسلم ولا بسماع منه. А этот человек, его никто прежде не знал, чтобы он прежде встречался с пророком Мухаммадом, алейхиссалату вассалям, или что-либо слышал от него. То есть понятно, что у него не было этой предварительной информации, которую получали сподвижники при встрече и когда выслушивали речи пророка Мухаммада. ثم هو قد سأل سؤال عارف محقق مصدق فتعجب من ذلك. Но несмотря на это, почему сподвижники удивились, он задает вопросы знающего, верующего человека. Поэтому они были удивлены этому поступку, сам задает вопросы и сам же подтверждает его правильность ответа. وَقَوْلُهُ أَنْ تُؤْمِنَ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ. Здесь уже разъяснение столпов веры. Аль-имана билля, вера в Аллаха, то есть بأنه سبحانه موجود موصوف بصفات الجلال والكمال, что Аллах Субхану Тааля существует и обладает великими и полноценными качествами, منزه عن صفات النقص, и он причист, чтобы иметь недостатки, وأنه واحد حق صمد فرد خالق جميع مخلوقات, и он единый, неделимый, он истина, он не нуждается ни в чем, все нуждаются в нем, Творец всего сущего. Вот Ас-Сариф фима яша, руководит всем этим он как пожелает, яф'алю фи милкихи ма юрид, и может поступить со своим владением так, как посчитает нужным. Валь имана биль маляика, вера в ангелов. Вот тасдик би аннахум айбад мукаррамун, аля ясбикунаху бил каули ва хум би амрихи я'амалун. Это вера в то, что они являются почтенными рабами Аллаха, никогда они ничего не опережают ни словом, ни делом, а выполняют только то, что предписал им Всевышний Аллах. Вали иману би русулилля, вера в посланников Божьих. Ва аннахум садикуна фима ахбара бихи аниллахи та'аля. Это мы верим в то, что все, что они сообщили от Всевышнего Аллаха, это была правда. Айядахум биль му'джизати далити аля садкихим, и он поддержал их чудесами, которые подтверждают их правдивость. Ва аннахум баллаху аниллахи ва рисалятихи, и они передали от Аллаха их послания. Байяну лиль мукаллифина ма амарахум Аллаху бихи, разъяснили людям то, что велел им Аллах. Ва аннаху яджибу ихтирамахум ва алла юфаррика байна ахади минхум, и необходимо их всех почитать и не разделять между ними по их степеням. То есть веровать во всех пророков. Валь иману биль ямаль ахр, и вера в судный день. Вот таздик би ямаль киямати ва маштамаля алейхи мин аль-и'адати бa'д аль-маут валь хашри валь нашри валь хисаби валь мизани валь сарати валь джаннати валь нар. Здесь вера в судный день включает в себя то, что люди будут воскрешены после смерти, собраны, и суд, и аль-мизан, взвешивание всех деяний, добрых и плохих. А воссирот, мост, перекинутый через адскую пропасть, которую надо будет преодолеть. Валь-джаннату ван-нар, вера в рай, вера в ад. Ва иннаха дару thawабихи ва джазаихи лиль-мухсинина валь-мусиина иля хайри далика мимма сахха мин ан-накл. И многое другое, то, что приводится из хадисов, о том, что Йом аль-Кияма, то есть вечная грядущая жизнь, которая ожидает, которая будет местом награды, воздаяния для добротворцев и, конечно же, наказания для грешников. Валь имана биль кадар, вера в судьбу. Худ таздик бима тақаддама зикруху ва хасилуху ма далля алейхи каулуху та'аля валлаху халакакум ва ма та'малун. То есть веровать во все перечисленное выше и предначертанное Всевышним Аллахом. Как об этом сказал сам Всевышний Аллах: Аллах сотворил вас и то, что вы делаете, ваши деяния, ваколюху. Инна кулли шайну халякнаху бикадар. В другом аяте Всевышний Аллах сказал: воистину все мы сотворили по определенному размеру. То есть как раз опять идет речь о кадар предначертанном. Ванахви далика и многие другие аяты. ومن ذلك قوله صلى الله عليه وسلم في حديث ابن عباس. К этой же теме относится хадис, который приводится Ибн Аббасом. وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوِ اجْتَمَعُوا عَلَى أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَ اللَّهُ لَكَ.
зная о том, что если люди соберутся для того, чтобы помочь тебе чем-либо, они не смогут тебе ничем помочь, кроме того, что уже предначертал тебе Аллах. وَلَوْ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَ اللَّهُ عَلَيْكَ. Если они соберутся для того, чтобы навредить тебе, не смогут они принести тебе вреда, кроме того, что предначертал уже тебе Аллах. رُفِعَتِ الْأَقْلَامُ, уже письменные трости убраны. وَجُفَّتِ الصُّحُفُ, и листы страницы уже высохли. وَمَذْهَبُ السَّلَفِ وَأَئِمَّةُ الْخَلَفِ أن من صدق بهذه الأمور تصديقا جازما لا ريب فيه ولا تردد كان مؤمنا حقا. И мнение ас-саляф, праведных предшественников и имамов, ученых, которые были после них, что тот человек, который верует во все вышеперечисленные столпы веры, искренней верой, без всяких сомнений и колебаний, это истинно верующий человек. Саван кяна далека ан барахин кати'a ау ан и'атикадат джазима. Вне зависимости эта вера проистекает от убедительных доказательств или от твердых убеждений. Ваколюху фил ихсан, слова посланника Божьего про ихсан, ан та'абуду Аллаху ка'аннака тараху, чтобы ты поклонился Аллаху, как будто бы ты видишь его. Хасалюху раджи'ан иля итканил ибада. То есть как раз здесь это идет речь о праведном, хорошем, достойном поклонении. Ва мура'ат хукукалляхи ва муракабалихи. И знать о том, что о правах Аллаха субханаху та'аля, и о том, что Он неизменно следит за человеком. Вастихдара азаматихи ва джалялятихи халяль ибада. И во время любого поклонения всегда в сердце должны быть мысли о его величии. Ваколюху фахбирни ан амаратиха. Здесь уже разбор о предзнаменованиях конца света. Фаль-амара аль-аляма, то есть слово аль-амара означает алямат, признаки. Валь-ама хауна аль-джарату аль-мустаулида. Аль-ама, рабыня, которая может рожать. Роббатага саидатага, то есть это ее госпожа, чтобы вот рабыня родила себе госпожу. Джафи ривая ба'ляха. В некоторых риваятах приводится ба'ляха. Ба'ль, здесь несколько смыслов этого слова, одно из них своего мужа. وقد روي أن أعرابيا سئل عن هذه الناقة فقال أنا بعلها. Когда у одного из бедуинов спросили о его верблюдице, он сказал: я ее ба'аль, то есть я ее хозяин. ويسمى الزوج. И также ба'аль используется как муж. Ба'лян ва хуа фил хадис раббатага биттакнид. Здесь в этом хадисе рабба стоит это слово госпожа в женском роде. Вахталяма фи коли янтали даль амату раббатага. Есть много комментариев именно к этому слову, чтобы рабыня родила себе госпожу. Факиль аль-мураду бихи аястаули аль-муслимуна аля биладиль куфри фаяксару тасарри фаякуну валадуля амати мин саидиха биманзилити саидиха ли шарафихи би абихи. Сказано, что смысл этих слов, когда мусульмане завоюют много других стран и будет много пленных, и что ребенка, которого родит рабыня от своего господина, он будет на уровне, в степени своего господина, из ее господина, из-за почета к его отцу. وعلى هذا فالذي يكون من أشراط الساعة استيلاء المسلمين على المشركين وكثرة الفتوح والتصري. И то есть как раз исходя из этих слов признаком приближения конца света будет являться, что мусульмане будут завоевывать много новых территорий и будет много пленных. قيل معناه أن تفسد أحوال الناس. Также другое мнение, что испортятся нравы людские, хатта яби'аль ассада уммахат аулядихим, когда владельцы будут продавать отцов, матерей своих детей, ваякцуру тараддудухунна фи адиль муштарин, и то есть они будут перепродаваться из рук в руки, фарубба маштарага валядуха валя яш'ару бидалика. И может быть в итоге ее собственный сын, ребенок или дочь купит эту рабыню и даже не будет знать, что эта женщина, эта рабыня будет их матерью.
галябатуль джахли битахрими баяихинна, то есть как раз одним из признаков приближения конца света, что люди не будут знать о том, что нельзя продавать мать своего ребенка, которого она родила от своего господина. Также ученые сказали, что смысл этого хадиса, что дети не будут слушаться своих родителей. И ребенок будет относиться к своей матери подобно тому, как господин относится к своей рабыне. Амин аль-иханати васабби, то есть будет унижать свою мать или ругать ее. Валь-аля битахфифиллям джама'айль вахуль факир. Аль-аля, которое слово здесь переводится, то есть означает бедный, факир. Вафил хадис карахату ма ла тад'у хаджа илейхи мин татфил аль-бина ва таш'идихи. То есть в этом хадисе как раз мы видим, что нежелательность возводить огромные строения, в которых нет никакой нужды. То есть возводить дворцы огромные, потом которые стоят или их бросают, уезжают в результате каких-либо социальных катастроф или революций. И сам пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, сказал: «Ю'джару ибн Адама фи кулли шай илля ма вадa'амху фи хада тураб», что за каждое деяние Ибн Адам, сын Адама, будет получать награду, кроме того, что он поставит на эту землю, то есть что-либо возведет. وَمَاتَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَلَمْ يَدَعْ حَجَرًا عَلَى حَجَرٍ. И когда пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, умер, он камень на камень не поставил. وَلَا لَبِنَةً عَلَى لَبِنَةٍ, и необожженный кирпич на необожженный кирпич. أي لم يشيد بناءه ولا توله ولا تأنك فيه. То есть он не построил себе никакого огромного дома, а жил вот в этой лачуге, которая находилась рядом с его мечетью. وقوله رعاء. То есть здесь посланник Аллаха говорит именно о пастухах, которые пасут овец. إنما خص رعاء بالذكر لأنهم أضعف أهل البادية. Почему именно об этих людях говорит посланник Аллаха? Потому что самые бедные из всех жителей Бадия, пустыни, были именно владельцы овец. Ма'наху аннахум ма'a ду'афихим ва бу'дихим ан асбаби залика би хиляфи ахли аль-ибли фа иннахум фил галиб лейсу 'адатан валя фукара. То есть они будут воздвигать эти дворцы, несмотря на свою слабость и бедность, потому что если мы смотрим владельцев верблюдов, то большинство из них богаты. Фалябиса малиян, здесь уже слово Амара, и он остался на некоторое время. Это слово приводится и с буквой Та на конце. Яни лябиса Амар радаллаху та'аля анху, то есть оставался некоторое время у Амар. Варовия фалябису фалябиса бихарита, яни акама наби саллаллаху алейхи вассалям ба'да инсихрафихи вакилахум сахих аль-ма'ана. То есть иногда идет в третьем лице. То есть говорит лябис, фалябис, я оставался некоторое время, фалябиса, то есть пророк Мухаммад оставался некоторое время, говорит Амар. Оба эти варианта правильные. Ваколюху малиян гуабиттаждидиль я ай заманан кафир. То есть слово малиян означает продолжительный срок времени. Вакяна залика салясан вахакада джа мубайянан фи ривая Аби Дауд ва гайрихи. Потому что в других риваятах от Абу Дауда, допустим, и других мухаддисов приводится, что здесь прошло 3 дня после того, как Джибриль поднялся и ушел после этих вопросов. «Ваколю атакум юаллимукум динакум». Слово пророка о том, что вот он пришел для того, чтобы обучить вас вашей религии, айкава'иддиникум, то есть основой вашей веры. Аукулья диникум, основополагающие моменты вашей веры. Коля шейх Мухиддин фи шархани лихадаль хадид фи сахих муслим. Ахаму ма юдкару фи хадаль хадид баянуль ислями валь имани валь ихсан. И шейх Мухиддин ан-Навави говорит о том, что самое важное в этом хадисе разъяснение, чем является ислам, иман и ихсан. И, конечно же, о том, что необходима вера в предначертанное от Всевышнего Аллаха, то есть аль-Кадар.
И пусть предначертанное Всевышним Аллахом в этом месяце для нас будет, чтобы мы в усердном поклонении провели этот месяц, получили как можно больше наград от Всевышнего Аллаха и искупления наших прегрешений. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракатуху.